Compose a beat, the beat. Сейчас будет рэп, ребята. Алло, просыпайся, кофе налей. Среди простора полей я с поляной бегу прямо в реку. Палка в руке, вода грязная, глубина по колено, пока есть трепет без мысли о тления. Вы так напряжены безмерно, расслабьтесь, никуда не спешите. Ну что может случиться, ошибка. Главное с нее научиться и поплыть куда угодно, как в своей среде рыбка. Но чужие взгляды прыткие, осуждающие любые твои попытки. Да в рот и многие, они типа такие великие, но не великие в дела. Среди движухи в малиннике я клином клин выбью. Я клипом чужой клип вытру, и пусть слова летят в трубу, в помоях канаву. Я слово выговорю и себя в беде не оставлю. Не надо взяток, а вот новых ставок на то, будет проект Венера или Гестапо. Лет через 20 бедность восстанет и уничтожит аристократов. Что это смахивает на правду, не знаю, но уверена, что просто так тут все не оставят. А я спокойно не пересматриваю «Звездные войны», не делю боль на стоны. Во мне исконно истоком бьет ложь или правда собственная. Сама такая бессовестная. Футболки с пропагандой марихуаны, стилю хип-хоп и ёбиста в собственном бункере. Дочь установила порядок и очень рада, что записала на видео и чувства вины не испытала. Не испытала. Я сказала, испытала. Ладно.